Надеюсь, Лили скоро придет. Привет, Ра-Тра! Ходи, Лили. Я знаю, во что мы будем играть. Мы будем играть в прятки, и ты водишь первой. Считай до 10 и не подглядывай. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, хорошее 6, 7, место. 7, 8, 9, 10. Я иду искать. Я вижу твои уши. Ты за креслом. О, ну ладно, давай еще раз. Давай. 1, 2, 3. Здесь она меня не найдет. 8, 9, 10. Все, я иду искать. Я вижу твои ноги, Тро-Тро. Ты за занавеской. О, нет, еще раз, Лили. 1, 2, 3. Но здесь-то точно не найдет. Надо посмотреть здесь. Тро-Тро, вот ты где! Я опять вижу твои уши. Ты так хорошо играешь, Лили. Прошу, Лили, последний раз. Хорошо. 1, 2, 3. Нет, это слишком просто. Да, в шкафу. Так, где же он может быть? Ну что ж, ничего. Значит, проиграю. Ура! Я выиграл! Я не вижу тебя, Тро-Тро, но я тебя слышу. Ты в шкафу. Да. Поиграем, салки. Ладно, ой, ты водишь. Я тебя поймаю. Лучше постелить там, под деревом. Я нашел шоколадку. А я хлеб. Хлеб с шоколадом очень вкусно. Нет, он тает. Ничего, шоколад всегда тает в жару. Очень вкусно, даже растаявший. Только очень липко. Вот, возьми, помой руки, Тро-Тро. Что-то я не наелся. А ты, Лили? У меня есть пирожки. Не двигайся, Лили. Не бойся. Пчелы любят пирожки больше, чем девочек. Ой, спасибо, Тро-Тро. Ты меня спас. М-м-м.
хочу пить. У меня всего одна чашка. Зато соломинки-то две. Пикник на траве – это так весело. Ну вот, дождь пошел, все пропало. Мы сейчас промокнем. Скорее прячься под скатерть, Лили. Хотите пирожков? Спасибо, мама. Пить чай дома тоже весело. Тро-тро, обедать. Я еще играю, мам. Скорее, а то остынет. Вот, Тро-тро. Ну нет, я не люблю рыбу. Не хочу я ее есть. Я знаю, я ее спрячу. Ой, куда бы ее деть? Вот точно, под тарелку. Нет, так видно. Не получится. Вот так. И так тоже. Ты доел, Тро-тро? Кажется, придумал. Мама, я все. Вот хороший мальчик. Сейчас принесу сладкое. Надевай салфетку. Ой, что же мне теперь делать? Вот, Тро-тро, это тебе. Я поел, мама. Я на улице. Лили, Зоя, привет. Красивый шарик, Лили. Давайте побегаем с ним. Ой, мой шарик. Ой, он улетел. Мой шарик улетел, улетел. Не плачь, Лили. Вот, возьми мой платок. Ой! Молодец, Тро-тро! Вот это фокус! Здорово! Фокусник Тро-тро благодарит вас. Тро-тро!
метро. Поехали кататься. Тедди едет с нами. Давай до дерева и обратно. Ладно. Вот и я. О! Смотри, я отпускаю его руку. Я тоже. Я отпускаю правую, смотри. И я. Смотри, Лили, я еду без рук. А я нет. Смотри, это еще труднее. Вот, Лили, без рук и без ног. Тебе больно? Чуть-чуть. Велосипед сломался. Пойдем, расскажем все маме. Ты идешь, Тро-Тро? Да. Теперь уж велосипед едет на мне. Ой, Тро-Тро, какой беспорядок! Это же мои игрушки. Но почему они разбросаны? Ты должен убрать их. Если хочешь, я помогу. Нет, я уберу все сам, раз ты просишь. Ой! Нет, вас я уберу позже. О, идея! Ха! На полке тоже не убрано. Ну вот. Еще осталось. Надо все разобрать. Эти на нижнюю полку. Это мои любимые. А другие немножко повыше. Я же их редко читаю. А вот это я очень люблю или не очень. О, не могу решить. Подумаю попозже. О, ужасный беспорядок. О, вот так. Один кубик убрал. Так, второй убрал. И последний. Вот и все. Убирать очень здорово. Ой. О, рисунки.
Мне нравится этот. И этот тоже. О, а это мой любимый. И в коробке беспорядок. Сейчас мы все уберем. Сначала придется все из нее вытащить. О, ой. С этим одеяльцем я играл в детстве. Одеяльце, и оно летает. О, нет, тро-тро. Знаешь, мама, я люблю убирать, но, может быть, ты чуточку мне поможешь? Ай-яй-яй, я помогу. Пожалуйста, я люблю убирать, но вдвоем веселей. Я маленький монстр. Я самый сильный из монстров. У меня идея. Вот и все. Самый лучший замок. Я маленький монстр. Ты сломал мой замок. Ты гадкий. Ну, конечно. Я же самый гадкий из монстров. Это я самый гадкий из монстров. А я знаю, что гадкому монстру не достанется пирожков, потому что его мамы больше нет яиц. Монстры не едят пирожков. Это я, маленький монстр. А что, если я поймаю монстра? Быть маленьким монстром здорово. Все меня боятся. Так-так, кого бы еще напугать? Ой, паук, на помощь! Мама, мама, спаси меня! Что случилось? Кто тебя напугал? Там, в саду, огромный паук! Огромный! О, малыш Тро-Тро, тут нечего бояться. Маленькие паучки не едят маленьких монстров. Наверное, да. Но я больше не хочу быть монстром. Теперь я могу есть пирожки. Тро-тро, пора отдыхать. О! Нет, нет, нет. Да, да, да. Убирайся и в кроватку. Ну, папа, я хочу еще поиграть. Знаешь, папа, я совсем не хочу спать.
Если хочешь поиграть с Лили, надо передохнуть. Ненавижу спать днем, как маленький. И не шуметь, ладно? Я очень хочу поиграть еще. Тедди, только не звука. Теперь можно поиграть. Я построю тебе домик. Тебе здесь нравится, а? Ту-ду! Пропустите! Ту-ду! Ой, мы же слишком шумим. Ой. О. Я покатаюсь на лошадке. Вперед, скорей! Уточка, курочка, гусь, петушок. Пора вставать, Тро-Тро. Тебя ждет Лили. Я же говорил, нужно отдохнуть. Во что будем играть? В гонки. Кто первый, вон до того дерева. Ладно, побежали. О, я так устал. Я хочу спать. Я первая. А может, лучше поспать? Но как, Тро-Тро, ты же уже спал. Тро-Тро! Пришел с рынка. Привет, папа. Привет, Тро-Тро. Дай я понесу. О, нет, малыш Тро-Тро. Корзинка слишком тяжелая. А вот с этим ты наверняка справишься. О, леденец. Спасибо, папа. Но только после обеда, Тро-Тро. Вот, это тебе. О, спасибо. Какой запах. Ты такой милый. О, мама очень рада. Опа. У меня есть идея. Что если подарить Зое букет? Она будет так же рада, как мама. Надо найти для Зои красивые цветы. О, вот один. Эй, ромашечка, ты будешь лучше в моем букете. Как пахнет. Еще красивый мак для букета. Ух ты, это листочек. Да-да, тебя я тоже возьму. Ой, Лили забыла совочек. Он тоже красивый. Возьму-ка я его тоже. Чтобы еще добавить в букет. Так-так. Да. Щетка отлично подойдет. О, вот это для пыли. Я знаю, как сделать мой букет еще больше. Извини, Тедди, но это очень важно. Вот и все. Самый красивый букет. А. Чем бы его связать? Посмотрим здесь.
Нет, слишком большое. Нет, это тоже. Это некрасивое. Чудно, вот так. Зоя будет очень рада. Привет, Зоя. Привет, Тро-Тро. А что ты прячешь за спиной? Зоя, это тебе. А, это мне. Какой красивый букет, Тро-Тро. Я сохраню его на всю жизнь. Спасибо большое. А леденец ты тоже будешь хранить всю жизнь? Эй, Тро-Тро! Эй, Тро-Тро! Улыбнись нам веселей! Эй, Тро-Тро! Эй, Тро-Тро! Выходи, играй скорей! В целом мире не сыскать таких, как мы, друзей! Внимание, дамы и господа! Великий Тедди покажет свой номер на батуте! Молодец! Браво, Тедди! Тебе пора спать, Тро-Тро. Сейчас, мама. Можно я почитаю Тедди? Да, Тро-Тро. Тедди не заснет же, если ему не почитать. А ты умеешь читать? Конечно, умею. Не волнуйся, Тедди, читать легко. Чтобы читать, нужен вот такой голос. Далеко, далеко, посреди Африки. Вообще-то я не умею читать, но я знаю эту сказку. Я знаю, что там написано. Далеко, далеко, посреди Африки зебра повстречала жирафа. Вот и все, конец сказки. Ты еще не спишь, Тедди? Значит, тебе понравилась сказка? Я же сказала, тебе пора спать, Тро-Тро. Хочешь, я тебе прочитаю сказку перед сном? Нету, мама, я ее уже читал. Давным-давно, во времена волшебницы фей. Ой, Тедди уже заснул. Ему не понравилась сказка. Ты читаешь хуже, чем я, мама. Это правда, ты читаешь лучше. Спокойной ночи, Тро-Тро. Добрых снов, Тедди. Леопард убегает, а крокодил ныряет в реку. Все, урок закончен. А теперь нарисуйте мне африканских животных. Сначала солнце, там ведь очень жарко.
ночами в Африке. Бежим на перегонки. Ай-яй-яй, вы быстрее, чем я. Заканчивайте рисунки, дети. Осталось мало времени. Я еще не дорисовала Африку. Зато я хорошо выспался. Я закончу все быстро. Вот и все, дорисовал. Молодец, Тро-Тро, очень красиво. Но ты ничего не забыл? Ну-ка. Ах, да, я не подписал. Художник Тро-Тро. Теперь кувырок назад. И опа. Привет, Бобо. Какой хороший мяч. Это подарок на день рождения. Хочешь поиграть со мной? О, да, конечно. Лови. Ой. Эй, Тро-Тро, мячик надо ловить не головой. Да, но я умею играть и ногами. Эй, мой мяч! Кто первый добежит до мяча, тот победил. Где же мой мяч? Он пропал. Он должен быть где-то здесь. У меня идея, Бубу. Как будто мы ищем клад. А кладом будет мячик. Кто первый найдет его, тот победил. Ты будешь искать на огороде, а я на цветочных клумбах. Ладно, Тро-Тро. Тут его нет, я не вижу его. Эй, что это? Тро-Тро, иди сюда! Ты нашел свой мяч? Нет, смотри. Ой, никогда такой не видел. О, Бобо, я нашел шарики. О, смотри, еще один. О, Тро-Тро, я нашел землянику. Какая сладкая. Давай соберем всю. Что это там блестит?
Какой красивый браслет с разноцветными камушками. Подарю-ка я его Зое. Смотри, Тро-Тро, я нашел какие-то черепки с рисунками. Ух ты, это осколки тарелки. Давай сложим наши сокровища в корзину. Ой, а вот и мячик, Бубу. Мой мячик. Как он хорошо спрятался. Да чего же интересно искать сокровища. Эй, привет! Давай играть! Жалко, но я пошел. Хочешь играть? Привет, Тро-Тро! Ты видел мой шарик? Шш! Иди сюда, поближе. А что ты делаешь за деревом? Я играю в прятки с другом. Вон. Маленький ежик, какой славный! Ой, мой шарик! Ой, ой. Бедняжка! Он спрятался. Мой шарик его напугал. Я придумал. Побежали. Сделаем ежику подарок, чтобы он видел, как мы его любим. Ой, смотри, это, наверное, его папа. Или мама. О, вот видишь. Ай. О, эй, Лили, дай мне одну варежку. Возьми, Тро-Тро. Так гладить ежика не больно. Портфель. Раз, два, три, четыре, пять. Или, Зои, смотрите, у меня новый портфель, как у взрослых. Ух ты, какой красивый. Хочешь поиграть с нами? У нас соревнования по прыжкам. У Лили 8 очков, а у меня 6. Ты проиграл, Тро-Тро? Это все из-за портфеля. Пойдемте играть в песочницу.
это будет холмик? А это замок. Ой. Тро-тро, передай звездочку, мы украсим замок. Тро-тро. Я не нарочно. Это все из-за твоего портфеля. Ничего страшного. Пойдемте на горку. Тро-тро, ты ползешь как улитка. Это все из-за портфеля. У него на спине домик. А теперь ты черепашка. Эй, помогите мне встать. Это все из-за портфеля. Да, Тро-тро, ты бы снял его. Нет, я не хочу его снимать. Зои, можно сесть рядом с тобой? О, нет, Тро-тро, с портфелем ты не поместишься. Поиграем в салки. Ты водишь? Мы здесь, Тро-тро, мы здесь, Тро-тро. Не поймаешь. Мой портфель хороший, но с ним не поиграешь. Берегитесь, сейчас я вас поймаю. Сегодня гулять нельзя. А дома так скучно. Чем бы заняться? Сыграть что-нибудь? Нет, не сейчас. Сложить замок? Нет, это я делал вчера. Посмотреть книжки? Нет, мне не хочется. Я знаю, я хочу порисовать. Вот цветные карандаши, вот кисточка, а вот краски. О, вот она, нашел. Надо налить в баночку водичку. Так-так, чтобы нарисовать снеговика. Сперва голова, вот так. Теперь... глаза. О, как красиво. Не забыть про уши. Какой симпатичный. А это нос. Ой, что я сделал? Нос слишком длинный. Что-то снеговик не получился. Ой, ха-ха, пятно посадил. Я забыл надеть фартук. Знаю, я сам все отмою. Потереть, и еще, и пятно исчезнет. Нет, оно стало еще больше, что мне теперь делать? Не такое уж страшное пятно, оно даже красивое, и футболка стала ярче. Как будто солнышко. А может быть тигр? Я придумал, я ее раскрашу. Сделаем уши побольше. Тут будут глаза. А еще полоски. Чуть не забыл про нос. Теперь усы. И главное, зубы. О, моя лучшая картина! Покажу ее маме и папе, им понравится.
Папа, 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 посмотри на футболку. О, вот это тигр Тро-Тро. Ты нарисовал это сам, Тро-Тро? Да, я сделала с пятна тигра. Да, ты молодец. А если вы посадите пятно, я сделаю из него жирафа. Какой сильный дождь. Жалко, нельзя погулять. Может, если мы вместе скажем: дождик, перестань, дождь закончится. На счет три. Раз, два, три. Дождик, перестань! Ничего не вышло. Может, вам придумать что-то другое? Дождь идет, а мы не знаем, во что поиграть. Может быть, вам поиграть в угадай зверя? А как в это играют? Я буду изображать зверя, а вы догадаетесь, какого? Куда? Так-так-так-так. Курочка! Да, правильно. Ладно, продолжайте играть, а я приготовлю вам чай. Чур, я первый. Ква-ква. Это лягушка. Угадал, теперь ты. Кря-кря-кря-кря. Икотня, это утка. Теперь я. Мяу-мяу-мяу-мяу. Я знаю, это кошка. Да, и раз я кошка, сейчас я съем утку. А да. Я уже не утка, я большая собака. Воф-воф-воф-воф. Не догонишь, собака, потому что я уже лошадь. Так-так-так-так-так-так. Ку-ку! Нет, догоню, потому что я волк. Так-так-так-так-так-так. Ку-ку! Ку-ку! Так-так-так-так-так-так-так. А я папа-медведь, который хочет почитать газету в тишине. Даже если волк меня поймает, я не боюсь, потому что теперь я тигр. Ты мне ничего не сделаешь, я сильнее, потому что я слон. Бум-бум-бум-бум. Ну, а я слон-тигр. А никаких слона-тигров не бывает. Это нечестно. А вот и бывает, потому что я их сам придумал. Чай готов, ребята. Вот, смотрите, дети, у меня для вас угощение. Для нас это слишком мало. Мы привыкли есть много-много. Ведь мы огромные слоны, правда, Бубу? Да, правда. Хотя вообще-то, Тро-Тро, тигр-слон. Нет, я сам сделаю пирог для мамы. Ладно, Тро-Тро. Если понадоблюсь, позови. Нет, я смогу все сделать сам. Так, вкусный йогурт. Чашка муки. Нет, две чашки. Ой, не высыпается. А теперь перемешаем все. Так, так. Теперь чашечка масла. Я знаю рецепт наизусть. Теперь чашка сахара. Папа, пап. Что, Тро-Тро? Можешь достать мне сахар? Он наверху. Хочешь?
Хочешь, я насыплю его в миску? Нет, я сам насыплю. Яйцо. Ой. Ай-яй-яй, разбилось. Ой, это тоже разбилось. Ва, а вот это получилось как надо. Размешиваем. Вот и все. Папа, я приготовил. Плиту я включу сам, Тро-Тро. Да, но только следить за пирогом буду я. Ну, он будет печься полчаса. Тогда у меня есть время нарвать маме цветов. Ой, гадкие розы! Осторожно, Тро-Тро, шипы острые. Можешь срезать их, папа. Но я подарю их маме сам. Папа, пирог готов. Только я не могу его вытащить, он горячий. Вкусно пахнет. Мама будет рада. Чтобы ее порадовать, нужно еще и убраться. Этого я не умею. Ау, вот и я. Вот, с днем рождения, мама. Ой, какая красота. Мне так приятно. Спасибо, Тро-Тро. Скорей, мама, на кухне тебя ждет сюрприз. Я сам его приготовил. О, прекрасный пирог, спасибо, Тро-Тро. А как убрано у нас на кухне? А, ну это сделал папа. Спасибо, папа. Пробовать пирог, это тоже я умею сам. Это здорово. Я буду ловить снежинки. Ой, они тают в руках. О, придумал. Я буду лепить снежок. Он мягкий, как Тедди. Но, ой, холодный. А! Нужно надеть варежки, чтобы согреться. А! Ну что, Тедди? Пойдем кататься на санках. Слышишь, какой смешной звук? Как будто бы бумага хрустит. Ходить по снегу здорово. Нам нужно забраться на самый верх горы. Провалился. Постой! Ай! Снег мягкий, мне не больно. Ты замерз. Так будет теплее. Мне с тобой. Да, помоги влезть на гору. Спасибо, Лили. Гора такая высокая. Теперь мы можем скатиться вместе. Ты готова? Тебе страшно? Поехали! Поехали! Скорей! Нужно толкать сильней. Держись крепче. Я толкну посильнее и запрыгну в санки. Подожди, Лили! Ты... Обожаю кататься. Ну да, я тебя обгоняю.
Сегодня я буду одеваться сам. Ой, а где моя одежда? Мама ничего не положила. Ничего. Я сам выберу. В шкафу есть все, что нужно. Было бы весело надеть много всего. Я начну с трусиков и штанов. Куфайка. А еще свитер. Теперь носочки. И еще ботиночки. Не эти, их трудно надевать. Не эти, от них ноги болят. Вот, сапоги, они легко надеваются. Ха! Надели сами собой. Для прогулки нужно пальто. А что у нас там? Шапка и варежки. Вот где они лежат. Тедди тоже нужно одеть. Все, Тедди, готово. Ой, как же мне жарко. О, полезай в бассейн, Тро-Тро. Ну, конечно же. Сейчас ведь лето. Мама и приготовила для меня плавки. Ха, летом одеваться просто. Где же желтая машинка? Здесь ее нет. И тут ее тоже нет. Наверное, она в коробке. О, моя труба! Я так давно на ней не играл. Ух ты! Что это? Мыльные пузыри! Я совсем про них забыл. Не надуваются. Ничего не осталось. Хорошо, что мама знает, как их делать. Мама, пузыри кончились. Дай-ка мне, Тро-Тро. Нальем немножко жидкого мыла и воды. Вот и все, Тро-Тро. Ой, смотри, мама, как много пузырей! Как красиво, Тро-Тро! Но это лучше делать во дворе. Я надую самый большой пузырь в мире! Какой он красивый! Я сохраню его и покажу Лили. Ой! Придется надуть еще больше и крепче. Ну вот, сделаю как можно больше, какой-нибудь точно не лопнет. Привет, Тро-Тро. Привет, Тро-Тро. При...
Привет, Лили, привет, Бобо. Будете играть со мной? Да, я специально захватила с собой пузыри. Я тоже. Смотрите, самый большой пузырь в мире. А я сделаю самый маленький пузырь в мире. Здорово, Лили. А я надую как можно больше пузырей. И я. А чего красиво? Мы будто в волшебном саду. Я думаю, что сейчас лопнет этот. Угадал, Бобо. Давай сделаем еще больше. Самое лучшее в пузырях, что когда поиграл, их не надо убирать на место. Эй, тро-тро! Эй, тро-тро! Улыбнись нам веселей! Эй, тро-тро! Эй, тро-тро! Выходи, играй скорей! В целом мире не сыскать таких, как мы, друзей! Я маленький монстр! Я самый сильный из монстров. У меня идея. Вот и все. Самый лучший замок. Я маленький монстр. Ты сломал мой замок. Ты гадкий. Ну, конечно. Я же самый гадкий из монстров. Это я самый гадкий из монстров. А я знаю, что гадкому монстру не достанется пирожков, потому что его у мамы больше нет яиц. Монстры не едят пирожков. Это я, маленький монстр. А что, если я поймаю монстра? Быть маленьким монстром здорово. Все меня боятся. Так, кого бы еще напугать? Ой, паук, на помощь! Мама, спаси меня! Что случилось? Кто тебя напугал? Там, в саду, огромный паук! Огромный! О, малыш Тро-Тро, тут нечего бояться. Маленькие паучки не едят маленьких монстров. Наверное, да. Но я больше не хочу быть монстром. Теперь я могу есть пирожки. А?